написать песен, посвященных родному городу. Поэтому тематика будет, э, может быть, немножечко другая, хотя и очень человеческая. Первую песню я хотел бы посвятить только половине тех, кто сидит в вот этом зале. Прекрасная половина. Название песни очень простое. Наверное, у многих, кто поет, кто сочиняет, есть песня с таким названием. У кого-то из сидящих в зале точно есть. Своих познаний узких Не полегло, а кто полегло у нас? Одну лишь свою фразу по-французски За два важнее сотен фраз Шашель-да-пам, надо нас там Шашель-да-пам, на завоеванные гора шляпа, ведь если не шерше, Надежды подвергаются круше. Что может быть? Эмоций нежных выше, Способных даже кактусы цвести. Не зря весной коты поют на крышах, О а чем поют легко перевести. Шершеляпа, поэтому азель вода, Шершеляпа, а зло любым годам. Шершеляпа, мою любовь на пятом этаже. Я в мире никого для нас милее, чем наши женщины, одежда и облом. Для них мы живота не пожалеем, ведь к сердцу у нас лежит через живот. Шашеляпан, как радости сто грамм, шашеляпан, на зло любым врагам. Шашеляпан, а если есть Порше, Ляпам найдутся даже без шарше, А женщин мы на подвиги готовы Посуду вымыть, гвоздь пить молоком. И зря нас называют сильным полом, Без них бы вы не слабы по шарше, все влаги к их ногам, шаршер плюс кофе по утрам. шаршер но главное Шарше. Чтоб были гармоничны отношения, Шаршеляпам, через них воздвигнем храм, Шаршеляпам, с вами напьемся зла, Шаршеляпам, а кто там не шаршет? Лишь Робинсон с поручиком Кижет, Шаршеляпам, а кто там не шаше. Лишь Олданжон с поручиком Кижет. Тоже еще не сказать несколько слов, что хорошим делом занимаетесь ребята. И те, кто участвует в этом конкурсе, и, конечно же, организаторам, которые сумели всех собрать здесь. А чем поэзия отличается от графоманства, этого никто не знает. Почему-то учат в литературных институтах. Но если бы этого можно было научить, все бы стали сразу гениальными поэтами, получив диплом. А так, обучение поэзии. Лучше всего было изображено писателем Носовым в сказке про Незнайку. Я поэт. Зовусь Меня он всем привил. Есть ритм, есть рифма, есть размер и, пожалуйста, и, и смысл. Да, смысл. Можно назвать поэзию. Но та поэзия, которой занимаюсь в меру своих сил, меня, она не настолько самодостаточна, чтобы читать стихи со сцены. Поэтому я уже как-то пытаюсь это положить на музыку. Э, такая маленькая зарисовочка э, Пассажира пласкартного вагона. Размышления пассажира пласкартного вагона, которого проводник разбудил задолго до прихода поезда на станцию. То есть, кто ездил в пласкартном вагоне ночью, тот, наверное, знает. будил проводник, а темнее еще долго. Часа полтора, девяносто минут, как использовать их, лично я предпочел бы поспать до утра. Лично я предпочел бы поспать до утра. И теперь не узнать, чем закончился сон, связка сюжета была так близка, Менделеев таблицу бы не он. Из-за козней подобного Интересно, в таблицу бы не выдумал он Из-за подобного проводника. Так бывает, живешь не грустя, ни о чем и не ждешь От судьбы нехороших местей только кто-то Внезапно кресел за плечо со словами «Вставайте, сдавайте постель!» так Зачем проводник меня так рано поднял? Чем же я тебе все-таки? Не угодил сотни баксов взаймы, У тебя я не брал, и невесты с подноса я не уходил. Может быть, ты обижен, на весь этот мир, Может быть, нет свиньи ел ты хороших конфет, И в отместку разбужен твой враг пассажир, И в отместку грозишь ты закрыть. Туалет и в отместку разбужит твой враг пассажир, И в отместку грозишь ты закрыть туалет. Тебя возомним воплощением зла, безграничную власть Все познали твою, И теперь твоя жизнь новый смысл обрела От того, что не сплю я на бодрствую. И теперь твоя жизнь новый смысл обрела От того, что не сплю я на бодрствую. Но забудь не достанет ходит с мечом, те кирды меча. Не маща, не жди от меня, Проводник термос есть у меня, Не куплю я твой чай. Не маща, не жди от меня, Проводник термос есть у меня, Не куплю я твой чай. А по рельсам быть Может, его будут мчаться, Вагон опять опять, ведь от проводников наших светлай, я право немного поспать, защити уже. А ведь от проводников наше право, немного подольше поспать, защити уже. Ура! Так, пока считаются палы. Еще одна песенка. чтобы съесть ненавистную кашу, Мы как только ложечку ушали за, за маму, за папу, за Настю с податом, За дядю Валеру из Геджика, За бабушку с дедом, соседу с соседом, За слоника, ежика и мотылька. Когда мы пролетели, мы кашу доели, Теперь не страшит нас, сказали Реза, Теперь нам все можно, ведь мы повзрослели, И вот в едим, выпиваем мы за. За ваше здоровье, за со с векровью, За день каталогурга за день моряка, За нам, за победу, за дружбу с соседом, За день и из Гиренджика. У нас есть народная нынче забава, Сейчас вас пробьет умирение слеза. Избранников выбрать имеем право. И мы голосуем опять-таки за. За них кандидатов, за них парпатеранов, Быстрее повсюду лететь на строгах. Фарсистов, учистов, националистов, Читачи, Атлас, Питом, Еленджика. Мы проживем, словно Новый год, но верю, однажды разулые глаза И станет понятно родному народу, Чтобы лучше бы голосовали мы за. За папу, за маму тибетского ла, За слоника, ежика и мотылька, А то сам портоса и Деда Мороза, И Бэтмена в из Геленджика. так пошло. Потому что поэзия вот, для большинства из вас является все-таки хобби, а не основной работой. Но иногда у людей основная работа. И она не всегда является хобби. Этим людям посвящается последняя песня. Мы не последняя. Завершающий этот бог. Знают все дети. Сейчас знают. Все дети, что взрослые, дяди и тети Время должны проводить в основном на работе Эта работа для взрослых важнее всего А ради чего? Ради чего? Ради зарплаты! Ради зарплаты! Чтобы нести изобилие в родные динаты Ради зарплаты! Ради зарплаты! Кто-то ты ее ложкой, а кто-то Мы на заводах и в офисе снова и снова. Сверху начать хочет свет просыпаться готовы. И план выполнять не щадя живота своего. А ради чего? Ради чего? Ради зарплаты. Ради зарплаты. Каждый раз в месяц себя ощущает богатый. Ради зарплаты, ради зарплаты. То что уходишь на шпотки, и салаты. Счастлив, бухгалтер, что дебет сошелся нам Сейчас Счастлив, буролок пришел пациент с простатитом. Счастлив, как не грохнуло толком его. А ради чего? Ради чего? Ради зарплаты, ради зарплаты замысканной роли в белой талата. Ради зарплаты, ради зарплаты, Дружно хватают столески шприцы и лопаты. Знаю, что мне возразит без серебряных ток. Дескать, потому что люблю я работу. Можно бы было равнение держать на него. Но ради чего? Ради чего? Лишь ради зарплаты, ради зарплаты, взятся порой за любую работу мы рады, Ради зарплаты, ради зарплаты, кто нам бесплатно и жачет мне виноваты. Ради зарплаты, ради зарплаты, С надежды, что пенсия будет когда-то. Ради зарплаты, ради зарплаты. 「こっから見たいねんなんすよろこっち」<noise>